السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, недавно в Голландии журналист одной региональной газеты, статьи которого печатаются также и в общенациональной газете, задал мне такой вопрос. Является ли Ахмадийская община самой развивающейся в мире? Я ответил ему, если посмотреть на нее как на международную общину, то, безусловно, она является самой развивающейся общиной в мире. Да, теперь с этим соглашаются даже наши противники, которые следят за этим. И это является самым большим доказательством истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, голос которого возвысился из маленькой деревни Индии, и сегодня его можно слышать в каждом городе и в каждой деревне этого мира. И его достоинства, отличающие его от других, проявляются еще больше и становятся еще ярче, когда мы видим, что еще в то время, когда обыкновенный человек даже представить себе не мог, что Ахмадийская община будет известна по всему миру, Хазрат Обетованный Мессия мир ему, получив в то время весть от Всевышнего Аллаха, написал в своих книгах и сообщил в своих изречениях, что наступит такое время, когда Ахмадийская община будет известна по всему миру. Ее распространение станет одним из знамений поддержки Всевышнего Аллаха. В этой связи он однажды изрек: Всевышний Аллах распространяет эту общину, и Всевышний Аллах пожелал, чтобы эта община распространилась по всему миру. Более того, есть еще одно повествование, в котором он изрекает: Всевышний Аллах постепенно распространит эту общину, и она одержит верх над всеми, и все испытания, которые существуют в настоящее время, будут устранены. И это является обычаем Всевышнего Бога, что каждое дело совершается постепенно.
Никакое дерево не растет так быстро и не приносит так быстро плодов, как развивается наша община. И это является поразительным делом Богом, и является знамением и чудом Бога. Так что мы твердо верим в это, и каждый мусульманин Ахмадии, который поистине уверовал в Хазрата Обетованного Мессии мир ему, твердо стоит на том, что подобно тому, как Всевышний Аллах донес до всех уголков мира тот голос, который возвысился из одной маленькой деревни только 125 лет назад, Он продолжает создавать очень искренние общины, которые укрепляются и развиваются в искренности, в преданности и в вере. И тот же Бог исполнит слова Хазрата Обетованного Мессии мир ему о том, что испытания будут удалены, и эта община одержит верх над всеми. Сегодня мы проходим через такое время, когда эта община распространяется в мире, и это постепенное развитие теперь видно даже миру. И по этой причине этот журналист задал мне вопрос: является ваша община самой развивающейся общиной в мире? Также и в других разных местах мира люди, не являющиеся мусульманами Ахмади, задают мне этот же вопрос и признают, что ахмадийская община очень быстро развивающаяся община. И хотя вместе с этим община подвергается и испытаниям, но если посмотреть на намерения врагов и их усилия, то эти испытания представляются ничего не значащими. И затем каждое испытание, которому подвергается индивидуально мусульманин Ахмади из-за своей веры или Ахмадията, или в некоторых местах им подвергается целая община, каждое такое испытание проявляет все большую и большую поддержку Всевышнего Аллаха. Каждый мусульманин Ахмади, приехавший из Пакистана в эти западные страны, если в нем есть чувство благодарности, не может отрицать того, как много милостей оказал ему Всевышний Аллах после того, как он из-за трудных обстоятельств переселился сюда со своей родины. И не только это, а более того, я получаю отчеты из разных стран мира, в которых пишется об их обете верности и событиях, связанных с принятием ими Ахмадията, прочитав о которых, человек удивляется тому, до каких далеких мест дошло противодействие Хазрату Обетованному Мессии мир ему. И вместе с этим он удивляется тому, какие удивительные примеры поддержки Всевышним Аллахом Хазрата Обетованного Мессии мир ему проявляются там же. Если бы это было делом людей, и эта община была бы создана людьми, то эти противодействия, которым подвергается община еще со времени Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то же самое ежедневно происходит и с его последователями в разных странах мира, уничтожили бы эту общину, и если она не была бы истинной, то ее ложь давно бы уже была раскрыта. Но речь идет не только об ее уничтожении, а напротив, Всевышний Аллах являет все больше и больше развития общины. На одном из собраний Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: противники оказали всяческое противодействие,
Но Бог даровал нам развитие. Это является доказательством истинности общины. Мир прилагает все усилия для противодействия, но истина распространяется. Теперь посмотрите, упустили ли они какую-либо возможность для противодействия нам, но в конце концов они оказались неуспешными. Это является знамением Бога. Так что, как я уже сказал, противники приложили все усилия и продолжают их прилагать. Но несмотря на то, что наши противники прилагают большие усилия, и богословы строят различные планы против нас, несмотря на серьезные действия против Ахмадията различных властей, слова Хазрата Обетованного Мессии мир ему о том, что противники станут неуспешными и потерпят поражение, исполнились. И это является знамением Бога. Затем, когда мы видим, как Всевышний Аллах являет свои знамения, как Он приводит людей к тому, чтобы они принесли обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему, это вызывает удивление. Однажды на собрании с участием Хазрата Обетованного Мессии мир ему было рассказано о том, что пришло письмо от одного человека из Лахора, который сказал, что во сне ему было сообщено, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему является истинным. Этот человек был мюридом, последователем одного факира, живущего недалеко от могилы Дата Ганж-Бахша. Когда он рассказал о своем сне этому факиру, он сказал, такое долгое развитие Мирзы Сахиба является доказательством его истинности. Затем туда пришел еще один факир, и он сказал, позвольте мне тоже спросить у Бога о его истинности. И на следующий день он сказал, Бог сообщил мне о том, что Мирза Сахиб является Муалла, господином. А первый факир спросил у него, может быть, он сказал тебе Муаллана, ученый богослов? Второй факир ответил, он является господином, твоим и моим, и всех подобных нам людей. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек, в наше время люди видят много снов и видений. Кажется, что Всевышний Аллах пожелал сообщить людям о моей истинности. Ангелы Всевышнего Бога носятся по небу, как стаи саранчи. Они внушают в сердца людей «Уверуйте, уверуйте». Затем рассказывается еще об одном человеке, который захотел написать книгу, опровергающую притязания Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Но во сне он увидел, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему, «Ты собираешься написать опровержение притязания Обетованного Мессии мир ему, тогда как на самом деле Мирза Сахиб является истинным». Таким образом, Всевышний Аллах указывает путь людям с доброй природой. Несмотря на то, что сегодня, по сравнению со временем Хазрата Обетованного Мессии мир ему, есть очень много средств для проповедования, но тем не менее то, что Всевышний Аллах указывает людям путь посредством снов и видений, чтобы раскрыть их сердца, играет большую роль в этом. Нет никакого сомнения в том, что проповедование оказывает влияние на того, кто угоден Всевышнему Аллаху. Но вместе с этим Всевышний Аллах сам непосредственно указывает путь. И даже в наше время существует бесчисленное количество людей, которым Всевышний Аллах указал и продолжает указывать путь. И в результате этого они становятся уверовавшими в притязания Хазрата Обетованного Мессии мир ему и приносят ему обет верности. Сейчас я приведу в качестве примера несколько событий, которые произошли за последний год, в которых рассказывается о том, как Всевышний Аллах непосредственно сам указал людям путь. Я выбрал только некоторые из них, хотя таких событий было очень много. Удивительно слышать слова этих людей, живущих за тысячи километров от Кадьяна. Более того, некоторые из них даже живут в таких местах, где отсутствует почтовое сообщение и средства связи. Но несмотря на все это, Всевышний Аллах указывает им путь.
Возле острова Маврики есть остров Майюте, на который приехал наш миссионер. Он рассказал, что там один мусульманин, не Ахмади, видел во сне Хазрата обетованного Мессии мир ему. И спустя некоторое время ему посчастливилось увидеть канал МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения. И как только он увидел фотографию Хазрата обетованного Мессии мир ему на экране телевизора, он сразу сказал: «Это тот святой человек, которого я видел в своем сне». Затем, когда ему было подробно рассказано об Ахмадияте, он стал убежден в том, что Ахмадият является истинным исламом, и поэтому, принеся обет верности, он вошел в лоно общины. А затем из далекой африканской страны Гвинея Конакри сообщает, что там долгое время проповедовали господину Сулейману, студенту университета, но он не приносил обета верности. И однажды он пришел в центр общины и сказал: «Теперь я получил удовлетворение и хочу принести обет верности». Когда его спросили: «Каким образом ты получил удовлетворение?», он рассказал о своем сне. «Я видел во сне, что я плыву в лодке, а рядом с нашей лодкой тонет другая лодка. Ее пассажиры просят о помощи, мы им оказали помощь, и они сидят в нашей лодке. И в этой лодке за столом вместе с нами сидит имам Махди мир ему, и он дает мне стакан молока, чтобы я выпил его. Я взял его и досыта напился молока, и оно было очень вкусным. После этого я проснулся и понял, что этот напиток, дающий жизнь, обретается в лодке Хазрата обетованного Мессии мир ему, после принесения ему обета верности. И поэтому он принес обет верности». Господину Лисан Травре из Кот-д'Ивуар тоже приснился сон, о котором он рассказал. «Я вижу толпу людей, и один из моих друзей говорит мне, что в этой толпе находится также и имам Махди. Из любопытства я захотел встретиться с имамом Махди, а мой друг сказал мне: до встречи с ним принеси обет верности, баят. Поэтому я принес обет верности, и когда после этого я приблизился к этой толпе, то действительно увидел в этой толпе имама Махди, и что он проповедует. После этого сна господин Травре принес обет верности и вошел в лоно Ахмадийской общины. А затем глава местной общины Кералы в Южной Индии рассказывает о нашем новообращенном мусульманине Ахмади по имени Абдуль-Хамид, который 5 месяцев назад, благодаря спутниковому каналу МТА и благодаря своему, принял Ахмадият. Он 5 месяцев назад смотрел в своем доме кабельное телевидение и случайно увидел канал МТА. И в течение нескольких дней его интерес к МТА только увеличивался. Он относился к течению тарикат и принес обет верности одному пиру. Он рассказал: прошло только 2 месяца, как он смотрел канал МТА, как он встретился во сне с Хазратом обетованным Мессией мир ему, и в этом же сне он увидел и того пира, которому он принес обет верности и который уже умер. После этого сна, узнав об общине, он пришел к местному главе общины и настоятельно попросил его принять его обет верности. А он ему сказал: почитай больше книг общины. После этого он пришел к главе общины района, и тот тоже предложил ему больше читать. И затем он приехал в Кадиян, и там принес обет верности. Затем господин Кабир из Туниса, Северной Африки, рассказал: я был очень впечатлен общиной, но мое сердце еще не было готово принести обет верности. Почему мое сердце не было готово получить удовлетворение принесением обета верности? Потому что я еще не был готов принять имама Махди в качестве пророка. Это и является самым важным. И если бы мусульмане поняли, что Хазрат обетованный Мессия мир ему не претендовал на статус законодательного пророка, принесшего новый шариат, и все, что он получил благодаря посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и новый незаконодательный пророк может появиться в общине святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Благодаря самозабвенной любви к нему и благодаря ему
Всевышний Аллах может оказать ему свою милость. И Мессия должен появиться, имея статус посланника. Говоря коротко, эти люди не готовы еще принять его. Затем господин Кадир сказал, что он примет решение в том случае, если Всевышний Бог скажет ему, что Хазрат Мирза Гулам Ахмади Кадияни является имамом Махди. Далее он рассказал, что потом у него состоялся разговор с одним мусульманином Ахмади, который привел ему один хадис. Тот, кто узнает о пришествии имама Махди и не принесет ему обета верности, тот умрет смертью невежественного. Это произвело на него очень сильное впечатление, поэтому он прочитал молитву истихара, и во сне он увидел, что он читает священный Коран, и остановился в том месте, где было написано «Воистину, я помогу тебе, о Ахмад». Он рассказал: увидев этот сон, я сразу принес обет верности. Затем наш миссионер в Мали рассказывает: господин Колибали, который жил в маленькой деревне и получил возможность принести обет верности в декабре 2014 года, рассказал: когда в 1964 году он был в Док-Дивур, однажды ему приснилось, что к нему пришли два человека с белой кожей и сообщили ему, что появился имам Махди, и призвали его принести ему обет верности. После этого прошло много времени. Когда он служил в армии и уже забыл свой сон, однажды в 2014 году он слушал радио и случайно услышал ахмадийское радио. По милости Всевышнего Аллаха, в Африке работает много наших радиоканалов. Когда он стал слушать его и услышал о прибытии имама Махди, состояние его сердца изменилось, и он вспомнил о своем давнем сне. И он сказал, что он 1000 раз благодарит Всевышнего Аллаха за то, что до того, как он умер, он получил возможность принести обет верности имаму Махди, о которой ему 50 лет назад было сообщено Всевышним Богом. Всевышний Аллах не позволяет тщетно пропасть добрым натурам. Несмотря на то, что прошел очень долгий период времени, Всевышний Аллах все равно наставил его. Затем один юноша по имени Тахир из Свазиленда несколько лет назад принес обет верности. И в этом году, 27 числа месяца Рамазан, ему приснилось, что месяц светит, как полная луна. И все настолько ярко освещено, словно это день. Во сне он услышал: «Крепко держись за этот свет, который ты получил, и постепенно этот свет распространится по всему Свазиленду». Он рассказал: «Мне было объяснено, что этот свет означает Ахмадият, который постепенно распространится по всей стране». После того сна этому новообращенному мусульманину Ахмади была дарована необыкновенная стойкость. А затем есть один случай, произошедший в Мали. Там в одной местной общине живет пожилой господин по имени Саид, и он услышал об Ахмадияте, но хотел больше получить информации, чтобы обрести успокоение. Поэтому он 40 ночей поклонялся Всевышнему Аллаху с мольбами об обретении успокоения от Ахмадията. Он рассказал, что в 21-ю ночь он увидел Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, и меня. Мы оба пришли к нему домой и вознесли его к небу вместе с собой. Он рассказал, что, видев этот сон, он обрел успокоение и принял Ахмадият. Люди думают, что африканские люди просто так принимают Ахмадият. Но поскольку у них есть желание принять, поэтому они слушают и проверяют, они просто упорствуют. И поскольку они имеют добрые души, поэтому Всевышний Аллах наставляет их. Господин Саид имел в сердце боль за веру, и поэтому он решил в течение 40 ночей поклоняться Всевышнему Аллаху. Господин Бама Сахпо из Мали услышал об ахмадийской общине, но он не мог понять, правдива ли эта община. Поэтому он начал совершать молитву истихара, и на 3-й день истихары он увидел во сне, что он плывет в лодке
и эта лодка в середине реки перевернулась, и люди начали тонуть. В это время из воды появился ребенок и сказал: «Принимайте Ахмадият, если хотите спастись». И, услышав это, он принял 8 Ахмадият и спасся, а все остальные утонули. Поэтому после этого сна он принес обет верности. Господин Абдуль из Сьерра-Леоне рассказал: «Мой отец был мусульманином Ахмади, однако я по некоторым причинам отдалился от общины». Хазур поясняет: Всевышний Аллах наставляет некоторых людей, отступающих от веры, или испорченных благодаря мольбам их родителей, или благодаря их добрым деяниям. И далее он рассказал: «Я вошел в общину Таблихи Джамаат и стал вместе с ними проповедовать». Хазур поясняет: из Пакистана и Индии они ездят в Африку для проповедования. Далее он рассказал: «Мой отец и миссионер многое мне рассказали о том, почему я должен принять Ахмадийскую общину, но их слова не оказали на меня влияния. Спустя некоторое время я увидел, что на небе появился очень большой и красивый портрет Мессии времени, Хазрата Мирзы Гулама Ахмада Кадьяна, мир ему. И на следующий день я оставил Таблихи Джамаат и снова вошел в Ахмадият, истинный ислам, и теперь я принимаю участие во всех мероприятиях общины». А затем Всевышний Аллах для того, чтобы рассказать о том, что Хазрат обетованный Мессия мир ему не только является правдивым посланником Всевышнего Аллаха, Мессии и Махди, но и более того, после него его халифы тоже являются получающими поддержку Всевышнего Аллаха. И эта система Ахмадийского халифата продолжает миссию Хазрата обетованного Мессии мир ему. Всевышний Аллах наставляет также людей, показывая им в снах халифов общины. Поэтому проповедник из Нигерии пишет, что господин Мухаммад рассказал ему свой сон, в котором он плыл на корабле, и когда корабль находился в середине моря, разразилась сильная буря, корабль стал тонуть, и у них не осталось надежды выжить. В это время один человек вознес свои руки для мольбы и потом отвел меня к борту корабля. Я не знаю, кто это был, и спустя некоторое время этот человек по имени Мухаммад связался с нашим проповедником, и когда он показал ему канал МТА, он увидел на экране меня и сразу сказал: «Это тот Божий человек, который спас меня». Поэтому он вместе со всей своей семьей принял Ахмадият. Господин Ахмад из Судана пишет: население Судана является очень фанатичным в отношении религии. По телефону он сообщил главе общины, что он хочет принести обет верности. Следующим днем была пятница, поэтому он пришел на пятничный намаз и вместе с нами совершил пятничную молитву. Рассказывая о подробностях принесения им обета верности, он сообщил, что его супруга видела его во сне вместе с 4-м халифом обетованного Мессии. И Хазур спросил у него: «Почему ты до сих пор не принес обета верности?» Услышав это, он сразу принес обет верности. Также его дочь рассказала, что видела меня, говорит Хазур, вместе с Хазратом Умаром бин Абдуль-Азизом. Он рассказал, что после этого он стал убежден в том, что эта община является правдивой, потому что его жена во сне увидела одного халифа, а дочь увидела второго халифа. Поэтому он стал убежден в том, что община является истиной, и система общины тоже является истиной. Господин Ахмад относится к суфийской семье, и он рассказал, что сны и видение господина Ибрахима являются истинными.
он позвонил этому святому человеку, чтобы спросить у него об общении, появился ли имам Махди. Он ответил: «Да, он уже появился и умер, а вы об этом не узнали». Услышав это, он спросил: «Сейчас существует уже 5-й халиф имама Махди, следует ли мне принести ему обет верности?» И этот святой человек ответил: «Принесите ему обет верности». После этого события развивались так же, как во время Хазрата обетованного Мессии мир ему. Святые люди, находившиеся на могиле Дата Ганж-Бахша, получив наставление от Аллаха, рассказывали людям об истине. И таким же образом и эта семья тоже получила наставление от этого святого человека через 120 лет после притязания Хазрата обетованного Мессии мир ему. Он рассказал, что после этого он передал телефонную трубку своей супруге, и она спросила этого святого человека, следует ли нам принести обет верности обетованного Мессии, или нам следует связаться с течением тарикат. Он ответил: когда человек приносит обет верности, то он не боится никого, кроме Бога. Также есть один случай, произошедший в Бенине. Местный миссионер пишет, что год тому назад господин Белу из Нигерии по делам своего бизнеса приехал в город Котоно. Когда он вышел из дома для совершения молитвы, он увидел 2 мечети и стал думать, в какую мечеть ему следует пойти. И он вошел в мечеть мусульман не Ахмади, а в следующую пятницу он вошел в мечеть мусульман Ахмади. Далее он рассказал, что он начал собирать информацию об этих 2 мечетях. Люди очень плохо говорили ему о мусульманах Ахмади, но он подумал: что касается чистоты и порядка, то мечеть мусульмана Ахмади является более организованной. Но они против ислама и имеют другого пророка, хотя успокоение я обрел в их мечети. Поэтому я стал молиться: «О Бог, помоги мне и наставь меня. Я являюсь тут новым человеком. И когда я вхожу в Ахмадийскую мечеть, я обретаю там спокойствие, но люди мне говорят, что мусульмане Ахмади являются плохими людьми, и они не мусульмане. А в другую мечеть мне не хочется ходить». В этой ситуации я стал совершать молитвы дома. Далее он рассказал: во сне я увидел 2 куска мыла. Один из них был синего цвета и сделан в Германии, а второй кусок мыла был местного происхождения, и цвет его неизвестен. Когда я находился в состоянии дремоты, мне было дано разъяснение этого сна, что синий цвет – это цвет ковриков для молитвы. Проснувшись, я подумал о том, что в пятницу в Ахмадийской мечети ковер был красного цвета, а коврики были зеленого цвета. После того, когда он увидел этот сон, он снова посетил обе эти мечети, чтобы увидеть, какого цвета там коврики для молитвы. Он рассказал: когда я вошел в Ахмадийскую мечеть, я увидел там коврики синего цвета, и после этого я стал совершать молитвы в Ахмадийской мечети и стал много молиться. Далее он рассказывает: однажды я увидел еще один сон, в котором имам дал мне книгу, в которой была очень красивая фотография. Поэтому в следующую пятницу после молитвы я встретился с имамом мечети и сказал: я хочу узнать об ахмадийском исламе. Услышав мои слова, он сказал: через 1-2 дня я пришлю вам одну книгу. И вместо книги, в которой бы были ответы на вопросы, или говорилось о прибытии обетованного Мессии мир ему, или приводились хадисы, подтверждающие истинность Ахмадията, мне была прислана книга «Мировой кризис и путь к миру». Он рассказал: как только я открыл первую страницу этой книги, я сразу увидел ту самую фотографию, которую я видел во сне. После этого моя вера еще больше увеличилась. Затем во сне мне был показан священный Коран. Это не был тот священный Коран, который есть у меня дома. Напротив, это был другой Коран. Через несколько дней я увидел в мечети священный Коран с переводом на французский язык. Этот перевод был выполнен Ахмадийской общиной. Таким образом, Всевышний Аллах наставлял меня. Он словно держал меня за руку и направлял меня. Затем он рассказал: однажды, когда я находился в состоянии дремоты,
Всевышний Аллах сообщил мне, есть 10 повелений, и читай их. И затем во сне мне были прочитаны эти 10 повелений. И хотя я не помню слов этих повелений, но тема каждого повеления была прочно закреплена в моем сердце. Затем он рассказал, через 3-4 дня, когда я начал разговаривать с миссионером этой общины, и мы еще не дошли до темы о том, как следует приносить обет верности, господин миссионер дал мне лист бумаги, на котором были 10 условий того, как действовать в соответствии с исламом. Он сказал, прочитайте и поймите их. Когда я читал эти 10 условий обета верности, я сильно рыдал, думая о том, как мой Бог наставил меня. Поэтому я принес обет верности и поблагодарил Всевышнего Бога. А теперь, после принесения обета верности, я ежедневно получаю новый вкус и новое наслаждение в вере. Затем, есть один господин из Египта, который в 2004 году увидел во сне, что Хазрат, 4-й халиф обетованного Мессии, отдыхает, и он сидит рядом с ним. Он рассказал о своем сне. 4-й халиф сказал мне, ты должен исследовать это. В то время я не понял этого, и я никогда не видел 4-го халифа. Спустя 4 года я посмотрел канал МТА и начал проводить исследования, и таким образом Аллах наставил меня. Он рассказал, в ноябре 2014 года, до принесения своего обета верности, я видел сон, что я вошел в одну мечеть, наполненную молящимися. Там находился Хазрат обетованный Мессия мир ему, и он смотрел на меня. Я приблизился к Хазуру, но вместо него я увидел 1-го халифа и услышал голос, произносящий «Это Абу Бакр Сиддик». Я подошел к нему ближе, и на месте 1-го халифа обетованного Мессии я увидел 5-го халифа обетованного Мессии. Увидев меня, он вознес руки для мольбы, я тоже присоединился к этой мольбе. Далее он рассказывает, я разъяснил этот сон таким образом, что принятие молитв произойдет благодаря благословению, повиновения Хазрату обетованному Мессии мир ему и его халифам. Вот эти люди являются счастливыми людьми, понимающими истину. Всевышний Аллах, увидев состояние их сердец, наставляет их. И из снов некоторых людей становится ясно, что Всевышний Аллах так наставляет человека, что это вызывает у него удивление. А те, кто считает себя богословами веры, лишаются наставления Всевышнего Аллаха. Однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему находился на собрании новообращенных людей, и, проявляя любовь к этим новообращенным людям, он сказал, «Вы являетесь очень счастливыми людьми. Для тех, кто считали себя большими богословами, Всевышний Аллах закрыл двери, а для вас открыл. Большой милостью Всевышнего Аллаха к вам, сидящим здесь рядом со мной, и ко всем членам Ахмадийской общины, живущим по всему миру, является то, что Всевышний Аллах даровал вам возможность принять Ахмадият. Как я уже неоднократно говорил, мы должны помнить об этой милости Всевышнего Аллаха и благодарить Его за нее. Вероятно, что среди вас тоже есть такие люди, прадеды которых приняли участие в том собрании, на котором Хазрат обетованный Мессия мир ему произнес эти слова, поэтому вам следует молиться за этих святых людей, которые всю жизнь помнили эту милость Всевышнего Аллаха и передавали ее своим потомкам. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывал людям, которые вошли в его общину, «Посмотрите на нашу общину, все эти люди пришли к нам из числа наших противников. И те люди, которые ежедневно приносят обет верности, тоже приходят из их числа. Если бы в них не было способности и счастья принести обет верности, то как бы они могли присоединиться к нам? Приходит много писем от такого типа людей, которые говорят, «Раньше я произносил бранные слова в адрес Хазрата обетованного Мессии мир ему, а теперь я раскаиваюсь. Простите меня». Сегодня тоже существует много таких людей, которые вели себя так же, но теперь они увеличиваются в искренности. Они принесли обет верности, и после принесения обета верности они увеличились в искренности и в преданности. Поэтому наш миссионер из Мали написал, «У нас есть член общины господин Сулейман
После принесения им обета верности, его супруга пошла к его брату по имени Диям Тапили и сказала: «Твой брат перестал быть мусульманином». Хазур поясняет: это была мусульманская семья, и их жена пошла к брату своего мужа и сказала ему: «Твой брат стал Ахмади, и он перестал быть мусульманином. Иди к нему и объясни ему это». Услышав это, его брат очень сильно выругался, пришел к господину Сулейману и сказал ему, чтобы он оставил Ахмадият. Он сказал: «Если ты не оставишь Ахмадият, я разорву с тобой всякие отношения и даже не буду участвовать в твоей погребальной молитве. Твою погребальную молитву будут читать только Ахмади». Но господин Сулейман не обратил внимания на слова брата и стал еще более стойким. Спустя некоторое время его брат, являющийся противником Ахмадията, начал слушать ахмадийское радио, чтобы спасти своего брата от Ахмадията и выдвинуть против него обвинение. Но спустя некоторое время состояние сердца его брата изменилось, и, принеся обет верности, он вошел в лоно Ахмадията. Также наш миссионер из Индии, господин Аджмаль, пишет, что в этом году, 17 июня, когда он написал о том, что в одной деревне в округе Муршидабад провинции Бенгал состоится собрание по проповедованию, в этом собрании приняли участие глава комитета неахмадийской мечети, муэдзин этой мечети и другие люди, мусульмане не Ахмади. После собрания глава комитета мечети сказал: «Мой племянник является мусульманином Ахмади, и я всегда испытывал ненависть к мусульманам Ахмади и считал, что они являются неверующими людьми. Но теперь, клянясь Богом, я говорю, что мусульмане Ахмади и являются истинными мусульманами, а все остальные находятся далеко от ислама». Затем 12 человек в этой деревне принесли обет верности. Община видит много такого рода знамений, и, безусловно, такие знамения укрепляют нашу веру. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: это является Божьим благословением только для этой общины, что она растет среди врагов. Они измыслили большие планы противодействий. Они даже выдвинули обвинение в убийстве, но то, что от Всевышнего Аллаха, не может пропасть тщетно. Я говорю вам правду, что это община от Всевышнего Аллаха. Если бы это было результатом человеческих усилий и человеческих планов, то к этому времени в результате человеческих планов и человеческих состязаний это давно было бы уничтожено. Ее развитие и процветание в присутствии человеческих планов является доказательством того, что она от Бога. Так что, чем больше вы будете увеличивать силу своей убежденности, тем больше ваши сердца будут сиять. Безусловно, слова Хазрата обетованного Мессии мир ему являются Божьими словами, и они содержат в себе Божью поддержку. И мы видим, что эта община развивается и растет даже среди врагов. Но поскольку Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что для обретения сияющих сердец нам очень необходимо увеличивать в себе чувство убежденности и укрепиться в своей вере, поэтому каждому из нас надо проанализировать себя, развивается ли сила нашей убежденности, стали ли наши сердца сияющими, склоняемся ли мы к религии, следуем ли мы исламским повелениям, прилагаем ли мы усилия для улучшения своего духовного состояния и своих практических дел. Многие новообращенные люди пишут о том, насколько возросла их духовность после того, как они приняли Ахмадият, и о том, насколько улучшилось состояние их молитв.
и как изменилось состояние их практических дел, некоторые женщины пишут о своих мужьях, что после того, как они приняли Ахмадият, они полностью изменились. Раньше в их домах часто были ссоры, распри и раздоры, но после того, как они приняли Ахмадият, в них установился мир и спокойствие. Вот видите, как эти новообращенные проявляют большое беспокойство о создании изменений в своем духовном состоянии, и такое состояние должно появиться в каждом из нас. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, в одном месте, обращая наше внимание к нашему духовному состоянию, изрекает: «Читайте священный Коран и никогда не отчаивайтесь в Боге. Верующий никогда не отчаивается в Боге. Отчаяние во Всевышнем Боге является обычаем неверующих. Наш Бог является Богом, который всевластен над каждой вещью. И также читайте перевод священного Корана и украшайте свои молитвы. И постарайтесь понять также и их смысл, и обращайтесь к Аллаху с мольбами на своем языке. Не читайте священный Коран как обычную книгу, более того, читайте его, считая его словом Всевышнего Бога, совершайте свои молитвы подобно тому, как их совершал посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако просите у Всевышнего Аллаха о своих нуждах и своих целях на своем языке, после произнесения обязательных слов молитвы на арабском языке». Хазур поясняет, то есть вы можете просить у Всевышнего Аллаха о своих нуждах на своем языке во время простирания ниц. Далее он продолжает: «Нет ничего страшного в том, чтобы просить у Бога на своем языке. Из-за этого намаз никоим образом не пропадет тщетно. В наше время люди испортили молитву. Они не молятся, они просто бьют головой по полу. Они очень быстро совершают молитву, подобно курице, клюющей зерно. И после этого они долго взывают к Богу с мольбами». Хазур поясняет, таково положение мусульман не Ахмади. Да, у нас не бывает такой мольбы после совершения молитвы, но заметно, что некоторые люди, тем не менее, совершают свою молитву очень быстро. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: «Главной сутью и духом молитвы является только мольба. Как можно достичь эту главную цель мольбой после выхода из молитвы? Например, один человек пришел во дворец падишаха, и у него была возможность обратиться к нему с просьбой, но он ни о чем не попросил у него, а после того, когда он ушел, он обратился к нему с просьбой. Принесет ли это ему пользу? Таким же является положение тех людей, которые во время молитвы не обращаются к Богу с мольбами, со смирением и кротостью. Обращайтесь к Богу с теми мольбами, с которыми хотите, и полностью соблюдайте весь этикет мольбы. Всевышний Аллах научил нас посредством мольбы, и вместе с этим Он сообщил нам об этикете мольбы. Чтение сура Аль-Фатиха является обязательным в молитве, и она же является мольбой, откуда стало ясно, что намаз является главной мольбой. Всевышний Аллах научил этой мольбе следующим образом. Аузу билляхи минаш шайтани раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ар-рахмани рахим. Малики яумиддин. Ияка на'абуду ва ияка настаин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрал магдуби алейхим. Валаззалин. То есть необходимо, чтобы перед мольбой прославляли и восхваляли Всевышнего Аллаха, чтобы благодаря этому в душе появилась страсть и любовь ко Всевышнему Аллаху. Альхамдулиллах, вся хвала принадлежит Аллаху, Роббуль Аламин, Создатель всего и Воспитатель, Ар-Рахман, Всемилостивый, дарующий без какого-либо нашего дела и просьб,
Ар-Рахим, милосердный, то есть Он дарует нам за наши дела, и Он дарует нам в этом мире и в будущей жизни. Малик Яумиддин, властитель судного дня, то есть каждое воздаяние в Его руках. То есть воздаяние и за добро, и за зло только в руках Всевышнего Аллаха. Только когда человек признает Всевышнего Аллаха властителем судного дня, он становится полностью исповедующим единобожие. Хазур поясняет, то есть поклоняющимся только одному Богу. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Знайте, что считать правителей всем для себя является грехом, и этим совершается ширк, приобщение к Аллаху сотоварищей. По причине того, что Всевышний Аллах сделал их правителями, повиновение им является необходимым, но никогда не принимайте их за богов. Хазур поясняет, что касается правителей, то поскольку Всевышний Аллах сделал их правителями, то повиновением им является обязательным. Но не считайте, что только они могут решить ваши дела. Некоторые люди перед своими начальниками так себя ведут и так восхваляют их, словно они, упаси Аллах, являются богами. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Отдавай человеку то, на что он имеет право. Отдавайте Богу то, на что он имеет право. И затем говорите следующее. Якана абуду ва якана стаин. Тебе одному мы поклоняемся, и к тебе одному взываем о помощи. Ихдина сират аль-мустаким, веди нас путем прямым, то есть путем тех людей, которых ты осенил благодатью, и они являются группой пророков, правдивых, мучеников и праведников. В этой мольбе просится о той милости и наградах, которые принадлежат этим группам людей. Затем он изрекает: «Спаси нас от пути тех людей, которые оказались под Твоим гневом и стали заблудшими». Говоря коротко, это короткий перевод суры Аль-Фатиха. Таким же образом, изучите весь намаз с переводом на свой язык, и затем совершайте намаз, понимая его суть. Хазур поясняет, это является этикетом совершения молитвы, но некоторые люди совершают молитву очень быстро. Что при этом они могут понять? Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Не может быть полезным заучивание нескольких слов, и поймите, что, безусловно, в человеке не может возникнуть истинного понимания единобожия до тех пор, пока он совершает молитву подобно попугаю, поскольку это не оказывает на душу того действия, которое нужно. И душа не получает того толчка, который доводит ее до степени совершенства. Следуйте такому вероучению, что нет никого равного и подобного Всевышнему Богу, и докажите это своими действиями». То есть вероучение и действия должны быть одинаковыми. Только в этом случае человек может быть истинно верующим. Так что мы должны проанализировать себя, соответствуют ли наши дела и мысли этому учению. Если это не так, то необходимо проявить беспокойство о том, чтобы не случилось так, что те народы, которые пришли в ислам позже нас, развивались больше нас и опередили нас в своем развитии и в приближении ко Всевышнему Аллаху. Настолько, что мы и наши потомки остались далеко позади, и для того, чтобы преодолеть это расстояние, потребуется несколько десятков лет. Потому что улучшение последующих поколений занимает много времени. Надо следить за тем, чтобы наши последующие поколения не остались далеко позади, погрузившись в мирское. И после того, как они приехали в эти страны, они не желали только мирского. Как бы то ни было, они должны выполнять свои обязанности перед Аллахом. Совершение молитвы является обязательным, и надо совершать их, понимая их смысл. Не должно быть так, чтобы наши потомки остались далеко позади, в то время как новообращенные, будучи наследниками обещанных Аллахом обетованному Мессии мир ему благ, достигнут высоких статусов. Так что крайне необходимо глубоко размышлять над этими словами Хазрата обетованного Мессии мир ему, и надо приложить усилия, чтобы понять их. И приложение усилий для этого и понимание их является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. И также надо подумать о словах Хазрата обетованного Мессии: увеличивайте силу своей убежденности, чтобы, осветив свои сердца и получив приближение ко Всевышнему Аллаху, мы стали обретающими эти милости и блага. Не должно быть так, чтобы из-за того, что мы остались позади,
Мы оказались лишенными этих благ. Постарайтесь, чтобы никогда не прервалась та связь, которая установилась с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность, чтобы мы укрепили связь со Всевышним Богом и стали понимающими цель прибытия Хазрата обетованного Мессии мир ему, и чтобы мы были очень активной и прочной частью общины, и чтобы мы стали распространяющими учения святого пророка по всему миру, и чтобы мы всегда были наследниками благ Всевышнего Аллаха. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله